Как же хорошо сидеть на качелях, никого нету, никаких маньяков. Надеюсь, все будет нормально. Всем привет, дорогие подписчики моего канала, с вами Денчик, и в этом видеоролике мы попробуем сбежать через дом маньяка. Приятного просмотра. Что это было сейчас? Даем маньяк. А как он сзади на нас напал? Я думал, все нормально будет. Посидим, отдохнем. А он как-то вырубил нас. Выпусти нас, маньяк, выпусти. Так. Ждем, когда он уйдет. И найти надо нам ключ от этой двери, чтобы открыть ее. Так. Не надо. Я лучше тут посижу. Не убивай нас. Так. Надо ключ найти. Ждем. Может, где-то ключ будет. Все-таки. Так. Мне надо посмотреть в бочках, когда он уйдет. А потом уже открыть эту дверь. Так. Табличка. Тут мясо. Так. Тут тоже мясо. Ничего, в принципе. Так, может, где еще ключи? Ты знаешь, где он? От этой двери. Так. Тут нету, тут там мясо. Так. Значит. Так, давайте посмотрим, что у нас там в сундуке. Так, тут у нас лопата была. Дай мне. Так. Что она делает? Так. Беру. Так, тушит костер. Намек на что-то. Мне кажется, камин. Потому что камин можно огонь потушить. Стоп, а он все время тут был ключ? Так, давайте его возьмем, ну ладно. Так, взяли, теперь закрываем. И открываем дверь. Только самое главное на шифте быть, а то мы нашумим, и он нас поймает. Так. Так, давайте в тех бочках посмотрим, что у нас там лежит. Так. Ничего нету. Так. Тоже ничего. Так, он забрал, наверное. Так, тут лестница была. Тоже намек. Так, там у нас что? Там у нас ключ от основной двери. Потихоньку как-то забери ключ тот. Я пока тут постою. Так. Все, он нас услышал. Ё-моё, надо быстрее. Чикен, быстрее в клетку. А то он нас поймает. Все, закрываемся. И сидим тут, как будто ничего не было. Так. Маньяк, все нормально, это просто ветер. Я надеюсь, он нас в этой серии не поймает. Так. Мы тут сидели, если что. Так. Что-то здесь не так. Все нормально. Иди в футбол смотреть. Надо подождать, когда он уйдет. Это ветер был. Так. Ждем, когда он уйдет. Так, он сейчас уйдет, наверное. Так, мы будем сидеть. Иди футбол смотреть. Так. Так, ждем, когда он уйдет, а потом, наверное, пойдем в ту дверь открыть как-то надо нам. А нет, сначала эту. Потому что мы ключи забрали. У тебя этот ключ от сосновой двери? Да, наверное, потому что он забрал у него ключ. Так, все, можешь открывать. Дверцу закроем, давай. Так. А хотя пусть открытые. Мы все равно бежать будем. Так, смотрим, что в бочках у нас. Так, тут ведро. И быстрее туда. Все, бежим. Все. Пусть он там проверяет дальше. А я все быстрее. Так, забираем воду. А нам ключ от железного люка. Все, мы забираем этот ключ. И дальше открываем этот люк. Что у нас тут? Так, открываем. Так, ключ от темной двери. Главное, забрали. Все, он нас снова услышал. Надеюсь, что он не поймает нас. Все будет нормально. Так, Чикен, заходи, а то он увидит нас. Так. Так. Он лежа пошел, ё-моё. Как он ходит лежа? Так. У меня есть ведро, он у меня не нужно пока.
Так, я случайно дверь открыл. Так. Ждем Чикен, когда он уйдет. А потом уже можно открыть ту дверь. Так, думал. Ты сбежал. Нет, мы не сбежали. Мы тут сидели с Чикеном и все. Где мы еще не были? Мы еще там не были. Ключ от темной двери я нашел. Сейчас, когда он уйдет, мы откроем сразу и побежим вон туда, на верхний этаж. Посмотрим, что у нас там. Так. Все, идем открывать темную дверь эту. Так. Открываем. Так, все можно, надеюсь. Главное, осторожно тут. Осторожно открыть, потому что тут может скрипеть ящик. Давайте пока эти бочки проверим, что у нас там лежит. О, сразу ключик. Так, и потихоньку как-то надо открыть. Так. Так. Все, открываем. Надо встать и открыть. Все, у нас булыжник тут, чтобы разбить стекло. Так, он снова нас услышал. Ё-моё, Чикен, заходи. Быстрее. Так, все, закрываем. Так, давайте подождем, когда он уйдет, и я к вам вернусь. Так, он пока не уходит, он еще тут лежит. Так, тебе нормально? Манек, тебе показалось, наверное. Так, все, иди футбол свой смотреть. Так, он вроде бы уходит. Так, все, да, он уходит. Так, что он делает? Ё-моё. Так, все, он ушел. Теперь нам надо на верхний этаж пробраться как-то. Так, все, идем, Чикен, потихоньку. Мы уже тут были везде. Так, теперь идем на верхний этаж. Так, главное потихоньку, чтобы он нас не услышал. Надо стекло разбить, а потом быстро в клетку. Так, лестницу дай. Все, дай. Все, у нас 3 лестницы. Так, нам надо сейчас еще бочки там посмотреть, потому что там... Так, он дров пошел рубить, так что быстрее в клетку. А то он заметит, что мы не в клетке. Так, Чикен, заходи, ё-моё. Ё-моё, это что было сейчас? Чикен чуть не спалился. Так, да, мы сидим тут. Иди дрова руби. Так, все. Он долго тут будет? Так, все, он пошел, и сейчас можно идти тогда. Ждем, когда он уйдет. Так, он вроде уходит. А сейчас тогда мы пойдем на верхний этаж разбить стекло. Все, он пошел. Давайте посмотрим, когда он откроет дверь. И сразу пойдем туда. Так, все, он вроде открыл дверь и вышел туда. Все, идем тогда, Чикен. Давай откроем. Все, он ушел. Все, идем разбивать стекло. Так. Так, булыжник. Так, кидаем. Сейчас стекло разбилось. Так, и тут у нас провод. Так, я его знаю. Я знаю, он откуда. Он не услышал нас. Потому что он далеко. Дрова рубит. Так. И нам надо тогда код. Так, Чикен сам напишет код, потому что у него листы. Так, тут ничего, Чикен все взял. Так, оп. Так. Нам надо быстрее сбежать как-то. Надеюсь, получится. Все, идем. Закрываем дверь и бежим. Все, бежим, Чикен. Так. Главное не упасть мне в эту дыру. Все, он сейчас возвращаться будет, надо быстрее. Все, давайте залезаем сюда. Тушим костер. Так, и ставим у лестницы. Так, все, мы одну надо поставить быстрее. Вон там уже. Так, ё-моё, как поставить? Все, мы поставили, теперь бежим. Все, он там. Маньяк, мы тут. Все, бежим, Чикен. На деревья. Главное, ноги не переломать. Так, и теперь бежим на пролом. Так, по деревьям прыгаем и бежим. Все, мы до площадки добежали. Все, мы еще подальше побежим, потому что вдруг он за нами бежит. Так, Чикен.
Ну что же, всем спасибо за просмотр, кто досмотрел ролик до конца. Ставьте лайки, всем удачи и всем пока-пока. Мы пока за деревом спрячемся, но что же, всем пока-пока.